Самоборона була на установчих зборах, утворюючи єдиний волонтерський центр. Ми сподіваємося, що вони долучаться до такої до важливої справи. Вони будуть координувати також з нами свої дії. Ми з ними співпрацюємо в напрямку транспортування, тому що самостійно ми не зможемо всім нашим. Підрозділом доставити а, продукти харчування, бо потрібне матеріально-технічне забезпечення. Тому ми з ними все одно координуємо дії, а, транспортні витрати і все інше будуть озвучені і будуть у звіті. А, ми сподіваємося що вони будуть з нами також співпрацювати. Дякую. Так. Можна я попитати потім вопросу своє мінні висказати? Давай. На що суть. Суть в чем? Понимаете, как бы самооборона делает огромное дело. У них это налажено на поток. И на самом деле, ну, как бы, это все работает. Оно у всех работает. У меня работает, там, у Ольги работает, у всех работает. И получается, что э, любой механизм, его иногда, может быть, э, ну, там, может, стрёмненько немножко шевелить, если он работает, чтобы он не поломался. Э, и поэтому и сотрудничество между нами все равно было. Даже тогда, когда не было этого э, вот единого центра, то у меня там не хватало денег на очередную радиостанцию. Демальянс принес, и мы ее так раз и быстренько купили. То есть я рассчитывал рассчитывался собирать еще потом полторы-две недели на эту радиостанцию. А получилось так, что в один день одни, другие третьи принесли, и мы все это сделали. То есть, координация всегда, всегда есть. И я, например, знаю, что у меня, ну, вот тогда знал, что у меня там. На следующую радиостанцию деньги соберутся, но на это уйдет две недели. А в других волонтеров, вот им сегодня не хватает 3000 гривен. Я говорю, давайте я вам сейчас 3000 гривен дам, а вы мне потом их вернете. И, ну, к тому моменту, когда у меня уже будут деньги на то, чтобы купить радиостанцию. Потому что я, я не могу ее купить по винтикам, по болтикам, понимаете? Поэтому координация все, все, все равно есть, она была, есть, и она все равно будет. Это не важно, как она будет называться. Главное, чтобы это шло на пользу. Если мы увидим эффективность одного, другого или третьего метода, то все здраво раз... рассуждают, что ради эффективности есть смысл объединяться. Поэтому я думаю, что этот вопрос пройдет эволюционно.